Я бы послал выход. Что это сейчас было? Охрененно, я теперь буду ходить кругом. Всем привет! Мы продолжаем играть в First to Face. Это уже 5 глава по счету. Вудбери Гетвей. И аллилуйя, она на русском языке, я просто в шоке. Все 3 части прошлые, кроме 4, они были на английском. Я так мучился. Ага. Время прохождения эпизода 2 часа. Меня это не устраивает, я хочу по-быстрому, потому что у меня уже скоро... У меня уже ночь. Темно, страшно, не хочу. 8 декабря. December, November, January, February. Нужен был кофе, чтобы закончить день. На что ты намекаешь? Сколько? Как понизить зарплату? Отлично. Ха, вот так вот. Где я? Наверное, компания. Я, наверное, самый первый. О, пришельцы. Что? Single Church. Убивай его. Я ничего не могу делать. Single Charge. Что значит? Ничего не понял. Еще раз. Нету. Это что? Нельзя. Говнюки, где мой кофе? У тебя мой кофе? Вот кофе стоит. Ну, что ты его не ешь? Подождите. Я ненавижу эти игры. Я их просто ненавижу. Нет, они-то прикольные, но играть в них невозможно, потому что думать не умею я. Ну, хер пойми, что делать, как я тебе ее открою. Как? Каким образом? Ну вот крышка, отпори ты ее. О, смотрите, одиноко стоящая дверь. А, это толчок. Mountain Dew. Давайте первый, что ли. А, так вот кофемашина. Вода. Вот вода. Ой, хорошо. Все, пошли домой. Сходить в туалет. Ой. Какое блюженство. А, кто это? Кто это? Кто это? Кто это? Кто это? Бумажку потерять. Говно свое. Фух. Ну я не закричал. Я крутой. Пошел в жопу. Не забудь. Вот тебе кофе в рожу. А, не бросается. Смотрите-ка. Кто пьет кофе и ходит срать? Вы мне объясните. Какой дип. Так, ну это я с собой заберу. А, все, только одну можно. Алло. Кто это? Привет. Привет, Майк. Какой домик? Так, подождите. Наверное, Google Chrome. Ага. Я нажимаю на Х, у меня пишется R. Нажимаю на Х, у меня целая ссылка делается. Вот это технологии. Куда ты направляешься? В Австралию. Австралия. Так, не понял. Вудбери. Какой-то. Слишком много. Слишком много. Слишком много. Вот самый раз. $99. Бак Кубин. Все, я закабинировал его. Добрый день. Довольно прохладно сегодня, да? Ну да. И вам того, ждите в жопу. Звонят! Как?
А как ответить на звонок? Месседж. О, что я нажал? Так, иди ты в сраку, ты тоже не нужен. Михаил. Давайте напиши Михаил, привет. Не отправляется. Вот дерьмо. Где мой рюкзачок? Где моя... Вот сюда. Охренеть. А, это ты, Михаил? Привет. Харп. Ты все... Ты... Чё? Так, о, по тебя. Хер ты. О, да киваю, все. Не мешай мне. О-хо-хо. Я буду тут ехать, ничего не знаю. Хе-хе. Ты где? Открывай дверь. Я буду рулить. Я буду рулить. Пошел в жопу. Я. Рик Вилсон. Хост for... Тут иди в жопу. Ты видишь, читаю. Спасибо за бронирование моей недвижимости в двери на 10-12 декабря. Меня зовут Рик, а мне насрать. Почему не перевели? Я ни хера не понимаю. Стоп РД. О, вот это взрыв. ХД. Школьный автобус. Ну и что? Ну, давайте почитаем, о чем Михаил говорит. Немного, неинтересно. Вот ты кто? All you need is love. The bed... Олень! Лосяра! Это было близко. Так, что... Андрю, поделиться фото, лайк поставить. Да, мне насрать. Это что? А, это уже было. Сейчас долистаю немножко. Омг, Татьяна, вроде. Храпи. Я не храплю, неправда. Как же я ненавижу это все читать, это такое неинтересное дерьмо. 5:14 п.м. Пицца! Ой, Санта-Марина, пепперони гарнир. Хочу. Я, если итальянец, открой дверь. О, давайте почитаем меню. Чиз. Это чиз? Я не вижу, непонятно. Ну, чи, это хер пойми что, и с, значит, чиз. Иди в жопу. Салами нету, мое спешл. Мухором. Мушрум. Виноград. Заходи, спасибо. О! Я у вас пиццу возьму. О, сюда. Где Михаила? Вот ты. Смотри. Я хочу вот эту. Я хочу все. Вечер, господа. Нам 3 куска каждому. Лично мне пепперони. Сырную. Сколько? Сырная маргарита. Особое умо. Пепперони. Хочу. Овощ. О, нет, я хотел сырную. А меня почему не спросили, какую я хочу? Я бы попросил колу. Буквально там литров 6. Думаю, будет нормально. Давайте сидеть. Где мой столик? Свали. Все. Как будет привет на итальянском? Чао. Дерьмо какое-то. Как пицца. Великолепно. Ну, я не сомневаюсь. Иди в жопу. О, я могу свалить нахер отсюда. Почему? Банкомат. О. Ах ты, лохотрон. Вот, пойду докопаюсь. Где моя пицца? Все. Наконец-то. Я бы предпочел шор... Думаешь, самый крутой? Думаешь, как тебе в рожу кинуть? Заноза или того, я сам направляюсь вдоль дороги. Похоже, вы ехали в одном направлении. Вы не против, я проедусь с вами. Как тебе глаза выколить, ты мой дорогой? Нет. Ушел. Ну и пошел в жопу. Охренел.
Я таки не понимаю, что тут написано. Комсунинг? Комсунинг. Смешное слово. Комсунинг делаю я по утрам. Это называется завтрак. Старые святые небеса. Мужик, это подходит? Хорош. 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 Я за тобой пойду, окей? Чё такое? Чё ты такой злой? Дебил! Тут закрыто! Я поведу? Да. О. Смотри, чувак, сейчас как я в этот нахер как про. Видишь, а он сейчас обострит. Ой, это менты. Ой. Подозрительный фургон едет. Казнить. Домик какой-то. Прикольно. Вот что ты меня отвлекаешь посреди дороги? Видишь, я врезался в стол. Ой, фары сверкнули. Ты видел это? Это не к добру, кстати. Ты знал об этом? Вот он. Дрифт. Ух ты. Нет, опять пароль разгадывать. Какой пароль? Ты не собираешься забрать... Я пароль не знаю, извини. Давай будем тут жить на крылечке. 5176. Фу, я уж подумал, все. Отлично. Я первый. О, ты как через дверь прошел? Здесь так приятно пахнет гнилым деревом. Хе-хе-хе. Незаметно выселили его из дома. А, это сральник. Ну ладно, не буду Майку Михаилу мешать. Почему первая дверь, которая открывается в доме, это подвал? Уже второй раз такое. Бензин не к добру. И это открывает. Я могу в жопу какую-то уйти. Михаил этого даже не заметит. Гитара. Украсть. Украсть забрали. Речка. А вот можно что-то. Все, сразу давайте все выкинем ненужное. Нахер оно нам тут надо. Мыло, кусок. О. Кто ходит тут? Вы не видите, я посуду мою. Ну, небольшой срач в доме. Это допустимо. Я такой в привет соседей видел. Все, он больше нам не нужен. А! Ты меня напугал. Выход. Что там такое? Реально срал тут? Серьезно? Спрячемся. Откуда ты знаешь, что я тут сижу? Не мешай, иди в жопу. О. Что-то на дьявол. Фонарь, человек-фонарь. Вот тебе прям в рожу свечу, прям в глаз, прям внутрь черепа. Тебя это никак не смущает? Ты нечистый. Это моя фотография детская. Оп. Ты кто? Добрый день. Нет. Дверь, я закрою дверь. Старый старпер пошел в жопу. Ты со мной не пойдешь никуда? Отлично. Будильник. Спать хочу. Это балкон? Я буду наблюдателем. Никого нет. Это что, чердак? Прикольно, мне пофиг. Это буду я тут что делать? А, это было ей за 20, блин, думаю, за школьника игра. Уроки надо сделать. Дед старый, вот душ. А на первом тоже что там было? Я первый. Я буду купаться. Мыться. А, не надо? Ну ладно. Ходи, вонючий. А вот, ну блин. Ты... Я в ловушке. Такие живете, дверь открываете, и вас вот в клетку заживо нахер кидает.
А вы мыться не хотите. Да я уже видел этот балкон. Ну, говно он какое-то деревянное. Вот так вот. Михаил, не входи. Гад. Очень холодно, я согласен с вами. Запереть на замок, пока чтоб сдохли от холода. Михаил, нельзя, Михаилу. Ты говно тупорылое. Стой. Это... Здесь фонарик лежал. Ладно, не забудь, что он тут лежит. Вкуснейшей едой? Я бы так не сказал. Что здесь вот? Тебя ничего не смутило? Нет, подожди, я немножко занят. Что? Подвал? О, прикольно. Михаилу сюда нельзя, сказал. Дверь не открывается. Там кто-то сидит 100%. Открой дверь. Open the door. О, тумбочка. Нет. Это прикол какой-то. Призрак убийца в этом доме. Хорошо. Отличный сюжет для игры. Особенно Михаил. Он такой тупой, вы посмотрите на его рожу. Не мешай. Хопу тебе на лысину, старый пердун. Где Михаил? Спать пошел, что ли? Ну ладно. Так. Это мне уже тоже не нравится. Где Михаил? Михаил, ты где? А, ты вот где. А, это Майк. Точно. Ну, не знаю, тут написано где. Михаилу, где? Нету. Запхать в задницу. Нет, та самая камера, где ты можешь умереть, и тебя прихлопнет дверью. Не-не-не-не-не. Там очень опасно, тебе не рекомендую. Я Нет. Фух, слава богу, я нашел выход. Михаил, можешь идти купаться. Как сжечь его. Смотрите, Михаил видит, что там крючок висит, и он идет на него, потому что он тупой, как рыба. Я не понимаю, из-за течения она так прыгнет. О, клюет. Капец. Охренеть. Камонка. Симулятор русская рыбалка. Тяжело. Ой, пальцы болят. Блю гриль. Не нужен нам блю гриль. Иди в жопу. Там сам ты упрямый, как пень трухлявый. Нихера. Сам ты упрямый, как пень трухлявый. Это даже Russian рэп, йоу. Как ты гляди, какой геймплей классный. Срань ты, не рыба. Остановись ты. Вот стопа. Твой холодильник. 100%, пока нас тут не было. Кто-то обшарил весь холодильник. Просто возьми миску, добавь туда имбирной, да? Имбирная паста, растительное масло, черный молочный. Кого, где это эти достану? Имбирное масло. Сал. Соль. Отлично. One ingredient комплект. Ты реально можешь все эти тарелки. Хорош. Одобряю. Парпика. О, сейчас приготовлю себе омлет. Яйца, молоко, тарелка. Жрать подано. Тут нету больше ничего, что можно взять. Ты что, больной? Тут нету гарликовой пасты. Вот это можно? Нет. Нет. Омлет пойдет тогда. Не хватает одного ингредиента. Ингредиента не хватает. Кто эти тарелки тут бросал? Ты тупой, нафиг ты это делаешь? Как тебе, смотрите, что он делает, мудак. Какая тупая игра. Как это меня бесит. Что? Ух ты. Ладно. Может, что-то упустил я? Но тут ничего нет. Гингер гарлик паст. Вот давайте заходим. Что это такое вообще? Имбирно-чесночный... Так, подождите. Тут нету чесночной имбирной пасты.
где находится имбирно-чесночная паста в First to Fessum. Так, стоп нахер. Я же выкинул. Какой же я тупой. Серьезно. Так. Ну так, значит, для аромата. О, Михаилу, прикинь, будем кушать рыбку. Шахматы. Все. Идите в жопу, я буду играть в шахматы, и хераси. В игру. Я сказал, будем играть в шахматы. О, я поставил. Да. О. Начать игру. Я возьму, пожалуй, от отсюда. В чем прикол? Надо круг нарисовать. Сейчас он подумает. Полчаса и... Ой. Еще раз. Отлично. Легчайше. Какой ты глупый. Знаешь, меня называют заклинателем башен. Ты жопу заклинаешь, чтоб срал башни эти. Слышишь? А ты заставляешь меня... каждый раз, когда я тебя увижу, убеждаешь, что я гораздо умнее, чем ты. Точнее, что я очень умный. Ты понял, короче. А он 2 раза ходит. Ой. Срань тупорылая. Я не хочу реманш. Давайте проиграем сразу, потому что я не хочу. Ты меня бесишь с каждой минуты, когда я с тобой нахожусь в одной комнате, даже если ты не настоящий. Да, я тебе тоже похлопаю, тебе по морде постучу, задрал придурочный. Это игра в кальмара. Это за него до хрена времени. Я за это время успел бы сыграть бой в Clash-Royale. С элитными варварами. Ой, точнее. Конечно, давай попробуем еще раз. Я бы послал выход. Что это сейчас было? Охрененно, я теперь буду ходить кругом. Что это за бред? Я ничего еще не могу нажимать. Давайте я покружу. Я мог с таким же успехом встать вот здесь, то же самое. У меня сломалась игра. Фух, слава богу, здесь есть сохранение. Ой, салат тебе в рожу кину. О, мои тарелки! Монополия. Все, нет, не знаете, что я буду играть в монополию. Идите в жопу. А мне кажется... Подожди, что? Это был я. Вы видели? Вот, видите, я могу... Это я мышкой управляю. Я могу ему мешать. No. Нет. Ну давай. Ты дружелюбный? Yes. О, мы шашлык приготовили. Тарелку? О! Ты дебил, ты что? Это бред уже. Я хочу еще раз, как я сюда залез. Построить лестницу из тарелок? Прикольная идея. Держите лайфхак. Как залезть на эти комодики? Смотрите, строить лестницу из тарелок, и я застрял.
Помыть посуду? Пусть это делает Михаэлу. Я там столько посуды он мыть не перемоет. Не страшно нисколько. Это не круто. Ну, я уж подумал. Пошел в жопу. Попался. Странно. Я вроде женщина. А меня называют попался. Нафиг я эту игру вообще играю? Эти страшные тупорылые хорроры. Вот этот хоррор, он особенный. Он не мало того, что у него жуткая атмосфера, и, ну, скримеры там в некоторых частях, вот в третьей их вообще не было, то вот эта часть, вот самая ненавистная мной, это третья. Почему? Да потому что там слишком много надо было думать. Все на английском, пароль от компьютера мне никто не давал. Ну, сколько там еще можно браться? Я ничего не понимал. А вот это, тут то же самое. Тут ни хера непонятно. Так еще багов обосраться. Ну, ладно, я только 2 встретил. Все равно неприятно было. Перезаходил, потратил время своей жизни просто так. Майк срал, просто сидел. Дристал на этом толкане. До потери пульса. О нет, у меня наушники начинают разряжаться. Быстрее, Майк, прячься. Сейчас он крикнет, типа, «Уа!» Я пойду смотреть. Он там будет дохлый лежать. А потом меня нападут. И мне придется убегать. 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 Потом на лодку садиться, уплевать по речке. Уплевать по речке. А там будет бульдозер. Он меня засосет в канаву. Вот чел, какой-то человек один, пошел за минуту 40. Я за эту минуту 40 ничего не сделал. Или опять баг словил, что Майкл прячется постоянно. Майкл прятал. Господи. А что? Я тут 10 минут стоял, ждал. А оказывается, надо было нажать на... А, вот здесь он стоит. Попался. Опачки. Я должен что-то еще делать. Обезьяна. А, это кот. Кошак. Котеночек, привет. Тут, кстати, нельзя микрофон. Ну, типа, говорить, сколько влезет. Всем насрать. О, идет лошара. Смотрите. Идет. Тупой. Сюда идет. А, нет, за дом идет. Че он туда идет? Тупой. С подвала вышел, гад. Ах ты, тварь. Там чел, мужик. Там чел зашел в наш дом. Вот и вали к чертовой матери. Я сейчас харкну тебе на эту твою белую башку. Хпу. Это птичий помет у него на голове, видите? Я послежу лично, чтобы он свалил нахер. Где мой флешлайт? Михаил, отойди, я ему в затылок засвечу в мозги, чтобы он сдох нахер. Пошел. Это еще не конец. О, с фонариком в руке, охренеть. Давай, заходи. Я тебя просвещу. Да, я тебя просвещаю этим фонариком. О, шторы или шторм? Шторы. А, шторм. Я думал, это буквы. Сейчас. О, смотри, сейчас скажут. Я хочу кофе. Кофе хочу. Какая его рожа перекошена. Ты говоришь так, будто не помнишь нашу поездку в Орегон. Это что, торнадо, что ли? Смерч. Уехал. Опять я хочу кофе. О, нет. Нет. Кто там звонит? Курьер! Какой ты плохой, так нельзя говорить. Ах ты сволочь! А ловко я придумал здесь посмотреть, куда он пошел. Нет, видишь, он подвал ломит, он в подвале будет сидеть, дура. Сейчас. Будет звук. Да, конечно. Вот.
Опа. Где мой флешлайт? Рик, иди убей. Как это... Чё? Он такой, бэк. И на меня набросится, как дебил. Он такой, бэк. Я так не думаю. Если кто-то покинет этот дом, это будет один из нас. Быстрее. Быстрее. Догнал. Пробую последний раз. Не получится. В жопу мне это надо. Все равно на ютубе много похождений есть. Там. Тут тупо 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 тупо. Хихиха. Переиграл и уничтожил. Нет. Нет! Нет! У меня сейчас план. Взять табуретку. Все, нормально. Сидим тут. Спасибо. Thank you. Он свалил. Господи, дебил! Напугал меня. 911, что у вас случилось? Я хотел бы заказать пиццу. Мэм, вы не туда позвонили. Все верно. Я бы хотел бы пепперони, сырную и какую-нибудь там супер американскую. Он вооружен? Да, хорошо. Какой адрес? Такой-то, такой-то. Thank you for pay first to face. Хорошо. Мы уже выехали. Хорошо, жду. Ну, это уже последняя глава, да? То есть больше выходить не будет. Да, не будет. Ну, такое вот видео получилось. Я с вами прощаюсь. Всем пока.